Да. То, что я хотел. Так. Всем привет, ребята! С вами я, Кира 900К. Это обновление 5.4.0. Я сам в шоке. И, кстати, я немножко приболел, поэтому если буду кашлять, простите. Да, то, что я говорил. Это обновление 5.4.0. И, как всегда, вашу любимую я буду... Все предметы, все видности предметов. Начинаем мы с пианино. Да. Одинаковые звуки. Микрофон не работает. Не работает. Не работает. Не работает. К сожалению. Дальше у нас новые версии. Сейчас будет баба. Да, давай еще две. Ну вот, то анимации нет. Также есть вот такая новая штука. Она в вкладке 13. Вот она. И, кстати, когда мы ставим почему-то первое, она вот эта некоторые штуки исчезают. И появляется чистая такая версия. Также их тут не очень мало. Ну, так, дальше. Дальше у нас новая вкладочка с генераторами. И всякими. И как же всегда я для вас сделал две их все видности их. И потому что мне просто делать нечего. Куда стоять? Ладно, судя, это просто ради вас. Так, ребят. Еще вот это вот. Ну, это понятно. Так, всем привет. Еще раз. Я отвечаю на секунду. Так, это, ну, по колесу обычное танка. Я уже посмотрел, какие танки там будут. Кстати, только что я ел сосиску. Так, вот это поехало. Это одноразовый, ну, они... Стоять! Куда? А ладно, пускай горятся себе куда хотят. Мне вообще сюда. Так, ребята, еще у нас появилось тут новые такие, как это называется? Где как выкладки они находятся. А вот они. Да. Так. Знаете, я только это передумал. Вы можете уходить отсюда, пожалуйста, побыстрее? Вот новые виды, такие какие-то бутылки, я не знаю, что это. Кстати, вот это вот не берется. Это вот не берется, но я знаю, как это можно использовать. Грэп-паки, ребят. Они добавили Poppy Playtime, ребят. Ну, то, что мы ждали. Руку. Давайте, рука Чикина, быстро руку Чикина. Короче, ладно, как-то делайте руку Чикина. И все, ребят, и раз, и все, ребят, Poppy Playtime, ура! Poppy Playtime. Так. Ребят, также новые вещи. Тоже в этой вкладке, вот как они выглядят. Самое стандартное, найдите там вкладки какой-то. Зачем это все показывать? Вот тут, кстати, там она на аватарке белая. Тут она розовая, понятно, плевать. Вот все ее видности. Не знаю, какая первая, какая вторая. Просто брал. Также вот это вот. Погнали, вот новые виды ее. Как раз для вас показываю. Вот еще шипы. И они переворачивают, раньше шипы такие. И вот просто какие-то. Также старт-финиш. И такая флажочек. Также вот это вот. Вот это вот меня забесило. Тут половина всего прозрачное. Я не знаю, что это. Ну, короче, я не знаю, что это все-таки. О, она тоже не прозрачная. Какая пингвин. От силы 7 еще раз привет. Пингвин. Так вот еще фонари. Вот еще от полиции. Был такой маленький милашка. Потом такой, потом двойной, потом такой, а потом такой. Самый обычный. Также вот такие вот такая вот штука появилась. И вот у нее все ее видности. Новый стул. И вот его все разновидности. Я специально делаю новые такие какие-то лентяции, их две. Новые какие-то крылья, ну или что это. Или это конусы. Новое что-то. Вот это вот. Я не знаю, с чем она связана. Также какие вот это вот штука. Вот это вот. Это меня разбесило больше всего. Тут так много этих разновидностей. О, вот как раз привет. Вот привет, медведь. Привет, медведь. Так, дальше вот такая вот штука. Вот для таких разновидностей. Текст. Я не знаю, как текст писать тут. Как писать текст? Так, вот еще новые видности. И сейчас. Так, еще вот это вот. Новые канистры, кстати, на их не было скины. Вот это еще, вот это вот какая-то приколюха. Также, ну, вот это вот и вот это вот.
Так, сейчас послушаем этот звук. Предупреждаю, будет громко. Так. На, по жопе. По жопе. По жопе. По жопе. Так, ребят, дальше. Вот, смотрите, что добавилось. Пушки добавились. Пушки. Двойные пушки, но это все скины, если что. Вау, и вот такие еще, ну, обычные. И вот самая красивая пушка, я хочу такое оружие. Это как бы скин на винтовку или новое оружие, чтобы она была, так мы держали ее в руках. Ее, конечно, поменьше, чтобы сделали немножко. Но вот это реально было бы классно, да, такое оружие иметь, мне кажется. Я намек новую идею до 5.5.0. Ахахахаха. Так, вот еще это. Ну, такая же, примерно, как все. Ничего нового. Также. Так, сейчас громче сделаем. Меня сейчас будет не слышно, поэтому я буду начать. Это было классно. Смотрите, есть такая штука, но мы сейчас к ней перейдем. Добавился новое оружие. Я сразу, пока даже никогда не смотрел Дэна, догадался, что это такая штука, чтобы по барабанам бить. Потому что я смотрел Дэна, ну, вот я тоже смотрите их, фанатчи Кингана. И вот я сам даже как впервые Дэна, конечно, я правда не вру, я даже когда после этого обновления у другого ютубера, я по ней сразу понял, что это просто палка, чтобы такое, вот так вот бить по как-то барабанам. А потом уже у Дэна просто смотрел. Я был прав, да. Эта штука, короче, вы не поверите, она делает ничего, ладно, почти. Кстати, она может так вот, вы можете остановить ее, но еще вы можете ее управлять, вот так вот. Смотрите, вы наводитесь, вот видите? Вы наводитесь его, вот, например, сюда. И эта штука пойти туда. На красный это так не, на красный не работает. Почему тут сделали красную, я не знаю, на красный не работает. Так, в общем, еще есть такой предмет, поэтому. Ребята, предупреждаю, будет громко. Погнали. Рэп. Поняли, да? Она просто звук делает, и все. Так, ребят, еще я для вас звуки подготовил, поэтому... На, распишитесь. Вот это вот... Что? О, это чириками. Даже у нас вот это мне понравилось, но это... Надо именно вот этой вот штукой, спасибо. Видите, как она делает. Вот эти, пока вас не было, я еще... Пока я не снял видео, я еще придумал рэп. Смотрите, раз, два, три. Это рэп крутой, да? Скажите. Ну, вот это еще так вот делает. Дальше вот это. Да где, ну что? Тоже эта штука, ну так не интересно. О, так аккуратно гланзу делал. О, это вот тоже пианино классное, мне очень нравится. Еще синтезатор. По поводу Роблокса, еще раз хочу сказать, что я буду снимать видео тебе по Роблоксу. Они будут очень редко выходить. Если будут выходить по экрану, сравню. Нравится гитара, почему-то никому не понравилось, но мне нравится. Ну, как будто, ну, нет, обновление вообще, пушка, куча всего появилось. Ну, все, да, это все обновление. Напоследок. Стоп! Хотели добавить, наверное, скин на... За что мне это?
это, как на часы мы добавили. А напоследок, в самой крутой машине будем дрифтить. Она умеет дрифтить. Ой-ой-ой, как дрифтить. Он переворачивается. Кстати, спасибо за 5000. Я очень старался рисовать это. Спасибо большое, что вы видите. Мы набрали 2800. Давайте до 3000. И я снимаю еще по роботу видео. Но все равно завтра или когда-то выйдет видео даже сегодня. Видео по роботу. Я просто сказала, что спасибо вам большое. Спасибо за поддержку. Шаки! А еще так себе. Эмоций новых нету, но анимации. Потому что я уже стариться успел. И когда уже Чикарикар будет непопулярный, он добавит, ну, наконец-таки, одну анимацию, которая уже была под другим видео. Шейк! То есть такая анимация уже есть. Да. Прикиньте, шарика нету. Или есть, ну его удалили. Или я просто слепой. По итогу, что хочу сказать, то обновление мне очень понравилось. Оно было реально крутое. Столько всего вещей. Он никогда не добавлял. Столько новых функций. Он наконец-таки понял, что Чикарикар умирает. И нужно добавлять то, что он хотел добавить, но не добавлял, потому что думает, ну они и так это съедят, и хорошо будет обновление. Пока он понял, что игра умирает, и все идут вон в Roblox. Поэтому он начинает делать хорошие годные обновления. И за еще... Спасибо ему большое. А еще я забыл сказать, что 19 февраля вроде бы у него Чикарикара был день рождения. И то, что я забыл поздравить, поэтому с днем рождения, ЧГ. Поэтому, да, с днем рождения. Ну, конечно, день рождения чего давно, но я не смог это снять, sorry. Потому что я вообще пока что тогда не снимал. Ну, можно считать прошедшим день рождения тебя, Чикарикара. Ему целых 7 лет. Так много. Мы, кстати, столько с моим другом дружим. 7 лет, да. А еще, кстати, вот это вот где-то в честь 7-летия, а еще вот новая появилась еще. Это Спикермен, я не фанатский бдитаулетов, поэтому... Ну, короче, все это... Ну, короче, неожиданный конец!